Еще разок. Давай, еще раз. И еще. Давай, еще разок. Ну и давай, за маму. Ну. Он сама чихает. Мама сама неплохо чихает. Ох, сейчас чихает. И еще раз. Давай еще раз. Ну, Боже мой, фигачит там пол. давай еще разок. И... Меня прет, меня прет. Ну да. Ну давай, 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 давай. Он сейчас под камеру чихнет. Хочешь знать? Что ж тяжело. Нет, нет. Черт. Она стукнулась об пол сейчас. Ничего не делаешь. Подушечку подложить. Что предлагаешь делать? О, сырок скажи.